Всем фоксянам здорово, а остальным соболезную. Сегодня мы будем спидранить 3-ю главу Метель. Я нашел кое-какой интересный баг, который очень сильно мне поможет в спидране. Присаживайтесь на борт и погнали. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать. Это первый баг. Остался последний. Зажимаем наш джойстик, чтобы мы шли вперед. Когда он нас ловит, нажимаем на паузу. Но джойстик при этом все еще должен быть зажат. Это был мой первый спидран. А теперь давайте я покажу вам еще один способ, как можно спидранить. Сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил. Нога! Нога! Моя нога! А ну заткнись! Попался! Это мой спидран. Надеюсь, я вас удивил. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, оставляйте хорошие комментарии. Всем пока!